Всем привет! Вас приветствует интернет-магазин Вековой Восток. Перед вами эликсир Килин от кашля. Эликсир Килин от кашля в древней медицине Китая занимает раздел «Высокоэффективные противокашлевые средства». Считается одним из самых популярных. Килин полностью натуральный. Он изготовлен из отличного растительного сырья по очень древнему рецепту, который был известен еще в династии Тан.